В русской и шире восточнославянской культуре значительное место занимают народно-христианские верования или народные верования. Это отголоски язычества до христианских традиций, которые прекрасно сохранились до наших дней. Если мы утратили значительную основную часть представлений о языческих божествах, то о мелких духах, домашних, лесных, полевых, эти представления сохранились и дожили благополучно вот до 21 века. Самым популярным, самым распространенным персонажем русской восточнославянской мифологии является домашний дух домовой. В образе домового представляют дух когда-то умершего предка, потому что домового, в отличие от всех других мифологических персонажей, не относят к нечистой силе. Его считают чаще всего добрым домашним духом. Иногда он может пошалить, но эти шалости достаточно невинные, не приносят большой беды, как, допустим, шалости других духов нежилого пространства. Ну, например, еще к духам домашнего пространства относят разных овинников, банников, духов построек. И вот в отличие от домового, банный дух считается очень жестоким, его боятся, он связан с нечистой силой, его даже считают чертом. Представления о домовом сохранились не только в деревне, но и в городе. Домового, домашнего духа, чаще всего представляли в образе либо старичка, чаще всего лохматого, волосатого, потому что волосы, шерсть, они связаны с этим домашним духом. Домового также могли представлять в виде каких-то животных, начиная от кошки и заканчивая медведем. Домового также могли представлять в облике двойника хозяина. Но чаще всего все-таки домовой оставался невидимым духом, и его присутствие различали по разным звукам. Звон посуды, скрип двери. Когда слышали какие-то нетипичные звуки, и не видно было, кто их издавал, говорили, что это домовой подает знак. Домовой мог подавать знаки в случае переезда скорого. Таким образом, он беспокоился, напоминал о себе, чтобы его не забыли пригласить. Также накануне мог появиться девушке накануне ее замужества, или очень часто домашние духи предвещали нехорошие события, это смерть кого-то из близких людей, либо хозяев дома, либо кого-то из их родных, даже которые не обязательно там жили. И таким образом домовой предупреждал о грядущем несчастье. Что касается переезда, как раз о домовом чаще всего вспоминают в такие моменты. Считалось, чтобы дом был наполнен благополучием, необходимо позвать с собой домашнего духа при переезде. Для этого брали какой-нибудь старый предмет. Чаще всего это был лапоть, валенок, старый тапок, и веником заметали в него ссор, приглашали переехать в новый дом. Очень часто вперед запускали кошку, потому что кошка считалась либо транспортом домового, либо его компаньоном. А может быть, поскольку в образе кошки видели самого домового. Кроме домового, домашним духом считалась кикимора. Сейчас этнографические современные материалы практически не дают информации о кикиморе как о домашнем духе. Вот мне среди многочисленных полевых исследований за 20 лет удалось записать всего лишь несколько рассказов о домашней кикиморе. Это в Новосибирской области, в Алтайском крае. Чаще всего кикимору стали связывать с лесным пространством,
пространством, с болотом. Но изначально это происходит из северно-русской традиции. Кикимора считалась также домашним духом. Но в отличие от домового, кикимору представляли зловредным существом, которое пакостит, портит, вредит. Очень часто рассказывали о том, что кикимора – это очень маленькая, буквально крохотная женщина, которая появляется ночью, стучит, гремит, путает, рвет куделю, и таким образом она, чаще всего кикимора, воспринимается как вещунья каких-то несчастных, нехороших событий. И среди тех немногочисленных историй, которые мне удалось записать в этнографической практике, есть несколько о том, что кикимора появлялась накануне, вот во время как раз активизация происходила во время Великой Отечественной войны и репрессий 30-х годов. Как раз видели кикимору перед тем, когда кого-либо из семьи забирали в НКВД, как они говорили, информанты, либо накануне вот на Алтае была записана история такая о том, что кикимору, вот, информантка, которая сейчас уже, конечно, в очень почтенном возрасте, во время войны она была девочкой, и она 3 раза слышала стук веретена, вот какой-то вот шорох, а бабушка ей говорила, что это кикимора у нас в подполе завелась, жди беды. И вот буквально вот после каждого из этих случаев, когда кикимора себя проявляла, приносили с фронта похоронку. Кроме мифологического персонажа кикиморы, известно также употребление этого слова по отношению к колдовскому предмету. Кикиморой называли куклу, которую делает колдун или ведьма, чтобы наслать на кого-то порчу. Эту куклу раньше даже использовали иногда или кровь умершего человека, или вещи, которые были в соприкосновении с мертвым. Эти предметы использовали, в эту куклу зашивали и подбрасывали куда-нибудь, где бы мог с этой вещью соприкоснуться человек, на которого насылают порчу. И считалось, что переступив через эту кикимору или подобрав, или если вдруг в доме она окажется, то человек после этого зловредного соприкосновения начинал чахнуть, болеть, иногда даже умирал. Кроме того, наименование кикиморы относится также к предметам, которые совершенно не связаны с магией, а связаны со строительством дома. Если плотники или печники вступали в какой-то конфликт с хозяевами дома, чаще всего были недовольны оплатой, они могли замуровать кикимору в доме. Для этого они либо разбитое бутылочное горлышко замуровывали в трубу дома, в стену, либо трещотку делали из щепок. И вот когда ветер задувал в трубу, то как раз через эту трубу происходили очень неприятные и страшные звуки, такие вот завывания. И это вот считалось, что непонятно, или это плотники-печники такую кикимору сделали, или, может быть, правда дух домашний завелся, завывает и пугает хозяев. Поэтому люди при найме строителей старались им всячески угодить, потому что от этой кикиморы было очень много таких вот неприятных проблем. В современной лексике кикиморой называют неопрятную, неряшливую, злобную, скандальную женщину. И получается, что это слово немножко уже уходит из обозначения мифологического персонажа, а переносится в обыденную лексику. Но по сути оно обозначает вот по своим характеристикам человека, который обладает теми же качествами, как и мифологический дух кикимора.